Вітаю, я Андрій Бахілов, і це програма Наше здоров'я. Усі люди, які страждають на захворювання опорно-рухового апарату, періодично вимушені звертатися за допомогою у бальнеологічні лікарні та інші спеціалізовані заклади. Одна з них це обласна бальнеологічна лікарня, яка знаходиться в місті Знам'янка. І сьогодні ми поговоримо про її можливості. Є відомий афоризм Кузьми Прудкова. Хочеш бути щасливим, будь ним. Абсолютно так само можна сказати і про здоров'я. Хто реально працює над його збереженням та покращенням, живе і довше, і спокійніше. Зайвий раз переконатись в цьому ми змогли після дня, проведеного у Знам'янській бальнеологічній лікарні. Ми відкрили для себе цей об'єкт заново, не мов Америку, і отримали море позитиву. Але про все по порядку. Едуард Леонідович, розкажіть, в чому атліч. Відді... вашей больницы от подобных на территории Украины? Я думаю, что зрителям хорошо известны популярные курорты Хмельника, Житомирской области, где успешно лечат заболевания порнодвигательного аппарата и периферической нервной системы радоновой водой. Наша больница существует уже 45 лет и относится к категории Сантурно-курортных закладов. Основное отличие от всех остальных санаториев, это, конечно, структура воды. Она слабо минерализованная, средненасыщенная радоном, и я считаю, что наиболее безопасная среди всех радоновых вод, которые существуют как основной лечебный фактор во многих других санаториях Украины. Скажите в целом о комплексе процедур, которые вы предлагаете пациентам, нашим телезрителям мы предлагаем комплекс процедур, который разработан в соответствии со стандартами санаторно-курортного лечения и включает минимально необходимый набор процедур, обеспечивающий максимально эффективный результат лечения за 21 день пребывания в нашей больнице. Остальные процедуры можно докупать, они не входят в пакет. Ну а теперь пропануемо пивгодинную экскурсию Знаменскую бальнеологичную лекарную Почнемо з найбільш приемних – водных процедур. Это уникальная процедура, которая включает в себя три эффекта, будем так говорить. На минеральной воде, подводный душ-массаж, и кроме того, вода еще и озонируется. Поэтому пациент, который принимает данную процедуру, получает три эффекта. Минеральная вода оказывает свое действие, противовоспалительное, обезболивающее. Ну, очень эффективные механизмы действия минеральной воды. Кроме того, подводный душ-массаж, усиливая кровообращение, усиливает действие минеральной воды. А озонотерапия улучшает микроциркуляцию, поэтому эффект от радоновой минеральной воды будет еще выше. Так что данная процедура у нас очень востребована. Мы любим эту процедуру назначать пациентам, потому что мы видим очень хорошие результаты. Процедура подводно жемчужно вихревая ванна оказывает расслабляющий эффект. Больные полностью поражаются в воду, организм расслабленный, больные получают массу удовольствий. Массажируем каждый суставчик, мышцы, все больным. Больным процедура очень нравится и очень пользуется Спросом большим. Анатолий, расскажите, пожалуйста, о своих ощущениях. Ну, ощущения приятные, расслабляющие. Все суставы, все органы, ну, кровь, кровь начинает играть. Тепло. Ну, одна из лучших процедур в А скажите, вы откуда и с какой проблемой вы здесь? Ну, мы из Кировоградской области, город Ново Украинка. Мы с проблемой подагра. Ну, уже пятый раз, то нам здесь очень помогает. Все. Никаких проблем после лечения вообще нет, нет никаких там. Год можно смело. Работать, двигаться. Наталья Борисовна, расскажите, пожалуйста, о лечебных свойствах радона. Для лечения заболеваний опорно-двигательного, неврологической патологии, эндокринной патологии, обменных процессов. В общем, показаний очень и очень много. Благодаря тому, что водичка содержит в себе очень много минеральных веществ, а они проникают в организм благодаря наличию радона, который находится в нем в растворенном виде. Вода относится к слабо радиоактивным водам, поэтому я сразу оговариваю этот момент для пациентов наших потенциальных и для тех, кто будет смотреть телезрителей, чтобы они понимали и знали, что эта вода настолько она благоприятно влияет на организм, что бояться каких-то влияний радона абсолютно Безосновательно, потому что его настолько мало, что в течение двух часов после принятия минеральной ванны его практически в организме нет. Его функция заключается в том, чтобы провести минеральный состав, который находится в воде, в кровь, а далее уже работают именно те микроэлементы, которые находятся в воде. Более 100 лет радонотерапия используется для лечения заболеваний опорно-двигательного аппарата. Самым показательным являются переломы, вот состояние после несрастающейся переломы, слабоконсолидированные переломы. Мы видим на наших глазах пациенты, которые пришли к нам на костылях, они уходят своими ногами. Это замечательно, мы видим результаты, мы радуемся им и используем нашу воду в, в данных целях. Следующая группа заболеваний – это неврологическая патология. Грыжи межпозвоночных дисков, дископатии, протрузии, остеохондроз позвоночника и все неврологические проявления остеохондроза – тоже та патология, которая на сегодняшний день превалирует. И мы имеем возможность лечить данную группу пациентов и очень эффективно. Надзвучайно важливой у загального комплекса есть процедура вертикального вытяжения. В чем заключается данная методика? Значит, это уникальная процедура, которая сочетает в себе две методики. Минеральная вода и механическое вытяжение. Эта процедура показана при остеохондрозах позвоночника, протрузиях и межпозвоночных грыжах. Как давно вы здесь лечитесь? Вот я четвертый год здесь уже. Я во многих санаториях была. Но здесь самое лучшее. Вы знаете, вот здесь начинается лечение. С калитки. Я приехала в 2 часа ночи 15-го, и меня встретил охранник. Он тут же у меня взял чемодан и в 2 часа ночи привел в спальный корпус. Меня тут же поселили. Я иду к доктору, приятная улыбка, чудесные глаза, уже ничего не болит. А какие процедуры вы здесь принимаете и какой эффект? Ну, эффект потрясающий. Я год, у меня ничего не болит. Я принимаю вытяжение, радоновые ванны, парафин, э, коктейли, э, электропроцедуры. Мне все нравится. Сказать, что здесь хорошо, это ничего не сказать. Здесь очень хорошо. У меня есть сравнивать с чем. Я в Одессе была, в Николаеве, в Хмельниках, в Немирове. Лучше всех здесь. Скажите, с какой патологией чаще всего к вам обращаются пациенты? Пацієнти чаще до нас звертаються із міжпозвонковими грижами, люмбаго, біль в спині, в шейному відділку, в грудному відділку і післятравматичні. Мануальна терапія це є такий метод вроде би нетрадаційного лікування хребта, але не тільки, це є природнє оздоровлення хребта і в цілому організму людини. З допомогою рук лікаря. В даному от випадку у мене пацієнт, він у мене знаходиться на лікуванні вже десь за дві неділі. Поступив з болями от в хребті, обмеження рухів, тягнуло ногу. Ми йому зробили три сеанси мануальної терапії і в нього пропали болі вже у лівій нижній кінцівці. Увеличився об'єм рухів, зменшилась біль в спині. А в чому суть мануальної терапії? Суть мануальної терапії заключається в тому, щоб відновити нормальну функцію хребта і міжпозвоночних хребців, міжпозвоночних дісків. Встановити нормальну біомеханіку позвоночника така, як вона була до захворювання. Що ми стараємося зробити з допомогою мануальної терапії? Тобто, розблокувати хребет і встановити його функцію, щоб людина могла працювати так, як вона працювала до хвороби. Зах, Вас тягнуло праву ногу, як да, зараз? От сейчас не все нормально, повністю я чувствую Здорово. Силу відчуваєте. Да, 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 да. E, значить, ви задоволені. Дуже задоволений, дуже задоволений. І в комплексі, от всі процедури, які я принимаю в лікарні, дуже мені допомагають. Расскажите, пожалуйста, о своем кабинете. Мы находимся в кабинете механотерапии. Здесь у нас есть механомассаж, где производится массаж на анатоматуре. Вот женщина принимает эту процедуру. Это один из этапов подготовления позвоночника до вертикального вытяжения. Вот. Или же э, как закрепляющие после общих массажей ручных массажей, уже как закрепляющая процедура. И здесь у нас есть профилактор Евминова, которым мы пользуемся очень и очень уже давно, и он необходим в лечении опорно-двигательного аппарата. Скажите, сейчас появилось очень много кабинетов той же герудотерапии, да, там кабинета озонотерапии. В чем разница лечиться в этих кабинетах или приезжать в санаторий? Дополнительные методы Лечение, как геродотерапия, иглорефлексотерапия, мануальная терапия, мы опять-таки на законодательном уровне, на, имея медицинскую лицензию, мы ввели как кабинеты, пользующиеся наибольшим спросом. Конечно, они и коммерчески себя оправдывают, но я хочу сказать, что ранее в больнице этого сделать, ну, не знаю, по какой-то причине сделано этого не было, но учитывая спрос, который определяет предложение, вот, мы ввели самые востребованные процедуры. Среди них вот, самый последний, например, является озонотерапия. Озоном лечат на Украине давно много, много разных школ, но среди всех поставщиков и среди всех школ мы выбрали Харьковскую, потому что Харьковский институт озонотерапии является основателем в этом методе лечения. Их оборудование сертифицировано, по их документации ведется медицинская статистика, ну, и опять-таки в нашей клинике этим занимается профессиональный врач, а не человек там, со средним или там, техническим образованием. Мабуть, Стема и Полягая ⁇ наибольший сенс лечения в подъемных закладах. Тут фактически наибольший ступень видимости доктора из всех возможных. Прежде чем приступить к выполнению какого, любого вида процедур, наши пациенты проходят обследование, они привозят медицинскую документацию с собой, свои карточки и врач здесь на месте по строгим показаниям решает, показана эта процедура человеку или нет. Ну, собственно говоря, это у нас и отличает во многом от тех частных кабинетов, в которых люди приходят за помощью, а могут уйти только еще с большими проблемами из-за своего собственного «хочу». Здесь, конечно, врач... Назначають, врач рекомендують, врач відповідає. Що ж, продовжимо огляд лікувальних можливостей бальнеологічної здравниці. Метод озонотерапії є високоефективним, безпечним екологічним методом лікування, який застосовується віднедавна в нашій лікарні, і ми побачили його високу ефективність. Тому що ті захворювання, які в нас лікуються, це захворювання хребта, суглобів, серцево-судинної системи, шкіри гінекологічні. Набагато краще і ефективніше лікується із застосуванням цього методу. В нашій лікарні ми застосовуємо такі методики, як внутрішньовенне введення озонованого розчину, обкулювання суглобів озонокисневою сумішчю, також паравертебральні блокади озону кисневою сумішчю. Застосовуємо також ці методи і в косметології, тобто для лікування целлюлітів, для лікування якихось ушкоджень шкіри, захворювань шкіри, псоріатичних висипань. Також у нас проводиться газація кінцівок у пластиковому пакеті, а також всього тулуба для того, щоб лікувати варикозне захворювання вен. Псоріазу, псоріаз, трофічні виразки і ефективність досить висока. Показання протипоказання. Е, показаннями є е, практично всі захворювання, і запального характеру, і дистрофічного характеру, судинні захворювання, які є. Тобто, те, що в нас лікується, захворювання суглобів, наприклад, деформуючі артрози, подагречні артрити, ревматоїдний артрит, е, остеохондрози з самими різноманітними його проявами. Захворювання центральної нервової системи, тобто перенесення якісь запальні захворювання головного мозку, дисциркуляторні енцефалопатії, гіпертонічна хвороба ішемічна хвороба серця. До речі, чим важче протікає ішемічна хвороба серця, тим кращі лікування, тобто наглядніші, захворювання шкіри. Урологічні захворювання, гінекологія, і, до речі, навіть вагітним жінкам рекомендовано при різних їхніх патологіях застосовувати введення озонокисневої суміші, а також якщо неможливе, введення ліків. Озонотерапія такий метод, який може застосовуватися поряд з іншими методами лікування як медикаментозними, так і немедикаментозними. І Що стосується радонотерапії, то Радон діє на всі п'ять видільних систем організму, він їх стимулює. Введення озону в організм допомагає справитися з тими накопиченнями, які з'являються в крові, під впливом радонотерапії. Озонотерапія очищає печінку, очищає нирки і так, таким чином іде ніби. Е Плазмофорез без, без нього, без цієї процедури. Тому я думаю, що хворі на собі це відчувають тим, що в них з'являється прилив сил, енергії, бадьорості, покращується настрій, зникають. Болі в суглобах, у хребті, головні болі, нормалізується тиск. Тобто вони на собі явно відчувають це вже після другої, третьої процедури. Ще один лідер попиту серед хворих процедури з використанням апарату лімфостім. Апарат лімфостім розрахований на лікування лімфатичної системи, на покращення її роботи, на її очищення і так, також на те, що покращується кровопостачання лімфатичної системи. Значить, в нашому організмі дуже багато залежить від лімфатичної системи, і якщо ми покращуємо її роботу самої лімфатичної системи, покращується робота в цілому всього організму. Призначають хворим захворюванням суглоб, захворюванням судин. При артрітах, при артрозах, при варікозній недостаточності при лімфонабряках процедура дуже ефективна. Вона в цілому покращує, розжижає саму лімфу у системі лімфатичні і виводить всі які продукти розпада. Принцип дії лімфостіма це звичайний пнемопресінг. Тут є 22 камери і вони набираються стисненим повітрям. за дополнительную пневматическую Но продолжим знакомство с больно процедурами, которых тут чем мало. Рефлексотерапия. У нас пациентка с шейным остеохондрозом, с выраженной головной болью и с мышечно-тоническим компонентом, выраженным ощущением терпкости. Да? После лечения, после того, как мы начали лечение, у нее уменьшилась головная боль, у нее прошли спазмы сосудов, у нее уменьшилась боль в шейном отделе она стала себя в общем лучше чувствовать, лучше спать, успокоилась. Да? Да. Сюда. Хорошо, давайте работаем. Значит, иглоукалывание – это уникальная процедура. У больных у наших уменьшается боль. Мы нормализуем работу практически всех органов и систем. Стимулируем восстановление утраченных двигательных функций, помогаем больным успокоиться, восстановить сон. После нашей процедуры больные <coughs> чувствуют в общем себя благополучно, можно устранить влияние хронического стресса, простимулировать больному иммунитет. На фоне лечения больные избавляются также от вредных привычек у них. Уменьшается вес. И если в этом есть желание, больные также бросают курить. Поэтому методы глоукалывания очень активно наши доктора используют как в лечебных, так и в профилактических и общездоровительных комплексах лечения. С какой патологией чаще всего к вам обращаются пациенты? Кому больше показана иглорефлексотерапия? Это больные неврологического профиля. Это больные с болью в позвоночнике, это больные с дискогенными радикулитами. Это сейчас достаточно распространенная патология. Это больные после перенесенных воспалительных заболеваний, периферических нервов и центральной нервной системы. посттравматические, больные, больные после черепно-мозговых травм очень хорошо данным методом лечения лечатся больные с неврозоподобными состояниями, с плохим сном, с раздражительностью, ну а также любая терапевтическая патология, больные с хроническими заболеваниями органов желудочно-кишечного тракта, больные с гипертонической болезнью, очень хорошо поддаются данному методу лечения посттравматические больные, когда имеет место повреждение мягких ткани, отеки, когда у больных нарушены двигательные функции, очень хорошо поддаются лечению также больные после перенесенного острого нарушения мозгового кровообращения. В чем суть методики гирудотерапии? Ну, герудотерапия, это уже мы знаем, это лечение пиявками. Пиявка слюной впрыскивает, впрыскивает кровь. Э, более 100 биактивных веществ. Это такие вещества, как просто гландины. Это такие вещества, как герудин. В результате этого происходит, растворяются тромбы, понижается давление, снижается воспаление, рассасываются тилоидные рубцы и, и также поддерживается иммунитет. С какой проблемой вы сюда поступили и чувствуете ли какие-то изменения? С варикозным расширением вен, но ножка была черная, почернение было, и дуже себя погано чувствовала. Опу, опухоль велика була. Почула, що, що є така лікарня, і попросилася сюди ще вже дві неділі без таблеток. Шостий раз приймаю э, п'явки, давлення в нормі. І э, трошки ушли в'єни. Половина вже нога перестала бути отючною. Я набагато себе чувствую. Еще одна досить популярная узнаменская больной логичные точка – Это кабинет приема ликувальных грязи. Ну, в данный момент мы находимся в кабинете пилоидотерапии, где опускаются процедуры сакские грязи. Ну, почему так стал вопрос, чтобы мы объединили вот наши методы лечения с сакскими грязями, потому что мы увидели результат лечения. Конечно, все комплексы нашего лечения строятся на том, чтобы дать пациенту максимум из того, что мы можем. Используем мы здесь аппликационный метод. Мы не используем так, как в САКах общее укутывание, а только аппликации. И в данном случае они очень хорошо сочетаются именно с больной терапией, именно радоновыми ваннами. Очень эффективны данные процедуры при заболеваниях суставов, позвоночника, вот, ревматоидные артриты, болезнь Бехтерева, остеохондроз позвоночника, болевой синдром замечательные результаты. И, во-первых, это не так нагрузочно для организма, потому что все-таки это две достаточно интенсивные процедуры. А вот аппликационный метод, он хорошо сочетается с ваннами и хорошие дают результаты. Пациенты очень любят ходить в этот кабинет. Доктора назначают сугубо по показаниям, именно то, там, где это необходимо. Если можно несколько слов о географии ваших пациентов? Откуда приезжают, с какими проблемами? Ну, в основном все приезжают с проблемами, с различными проблемами опорно-двигательного аппарата, периферической нервной системы, это и послеинсультные, и послеожоговые больные, больные с различными заболеваниями суставов. Но хотелось бы сказать, что имея статус регионального курорта, курорта местного значения, все-таки мы более, более направлены на жителей Кировограда, Кировоградской области. Какие-то пожелания для врачей различных специальностей, работающих в больницах города и области? Но мы, конечно, хотели бы обратить внимание на специалистов, областных специалистов, обычных врачей, районных, семейных. Хотели бы обратить внимание на тот фактор, что многие, несмотря на то, что мы имеем больницу с 45-летним стажем работы, и такой коллектив, такое оборудование. Многие советуют лечение за пределами области. Делается это сознательно или еще как-то, сказать сложно. Но, к сожалению, среди наших пациентов, жителей Кировоградской области, встречаются люди, которые приезжают на больницу впервые и слышат о ней впервые. Многие из них, практически все, побывав в нашей больнице и ощутив на себе вот ту финансовую нагрузку, но ну я считаю, что она значительно меньшая, чем в других санаториях. Люди просто возвращаются к нам, потому что мы имеем практически все те методы лечения, все эти процедуры, которые существуют в других санаториях за пределами области. Я бы попросил коллег, чтобы они более активно направляли на реабилитацию и лечение. Жителей Кировоградской области. И хотел бы обратить еще внимание на тот факт, что у нас достаточно много молодых людей после, после травм, после аварий, которым в первую очередь необходима реабилитация и восстановление. Такие люди являются активной частью общества. І на таких людей ну нам з вами теж оператися. Інфраструктуру цієї здравниці придумано до дрібниць. Окрім усього іншого, тут є навіть власна капличка, де проходять церковні служби. Сам корінь болезні очі часто знаходиться не в тілесній, а в духовній сфері. Наприклад, ну от, навіть якщо, скажемо, п'яниць замінить почку, да? Тут не перестане, Тут люди можуть відповідатися, можуть причаститися. Блок харчування теж модернізовано під вимоги сучасності. До нього входить бар і величезна їдальня, що більше нагадує ресторан. Меню складається так, щоб було і смачно, і нюанси лікування враховувало. Харчування у нас е, трьохразове. Е, Збалансоване, калорійне, кожен день дається м'ясо, риба, в достатній кількості даються овочі, фрукти. На на вечір дається кефір кожного дня. Виділяється на день 75 гривень на харчування. Кімнати для проживання є цілком комфортними, особливо у класі люкс. Тож Знам'янська бальнеологічна лікарня дійсно є розумною альтернативою будь-яким хмельникам та іншим гучним санаторіям аналогічного профілю. І по грошам вигідніше, і враження позитивні гарантовано. топ менеджмент і колектив з колосальним досвідом робить все, щоб ви приїжджали сюди знову і знову і з року в рік. Це команда професіоналів, більшість з яких працює в колективі 25-30, а деякі співробітники 40 років. Я вважаю, що це найважливіший фактор лічебний після радонової води, який ми можемо підложити нашим пацієнтам. Що ж, на сьогодні це все. Сподіваюсь, що інформація цього випуску була для вас корисною. І пам'ятайте, що здоров'я це найголовніше.